Всем привет! Вы на канале Marine Play, меня зовут Лена, и сегодня я буду играть в метель, которую я не играла уже сколько недель и так далее. Вот, и мы возвращаем рубрику. Давайте начинать игру. Мы прошли ночью начало страшной истории, ночь в холодном подвале, перехитрили маньяка и сбежали из дома. То есть мы прошли за Аланой, Эмили и Юджина, кто помнит. А теперь мы должны проходить за Адель, прятки в подвале маньяка. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Понятненько. Что ж, ребятки, давайте начинать игру. Отмычка. Пожалуйста, поставь лайк, если ты видосик тебе не сложно, а мне приятно. Заранее спасибо. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Она так за мной внимательно смотрит. Ладно, давайте начинать помогать. Угу. Так, ладно, давайте посмотрим. Здесь есть. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Где? Дверь? Ладно, давайте зайдем. Что за шум здесь был? Простите, я случайно покатилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь давайте спрячемся. Потому что тогда он меня не поймает. Вроде все на месте. Чел-то передо мной стоял. Так, ладно. Все? Заперто на ключ. Ладно, давайте смотреть, что тут у нас. Во льду что-то есть. Хорошо, запомним. Так, блин. Ключ. От этого ключ? О, отличненько. Пока что хорошо идем. Так, тряпка, ладно. Панель управления выключена. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, и скорее его знает только этот псих. Только этот псих знает, да? Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. Респиратор, что это? Что такое респиратор? А что я сделала? Потыкала просто. О, а здесь, кстати говоря, нет уже насоса. Грязная вода. Отдайте назад тряпку. Тряпку назад отдайте. Ладно.
Я на всякий случай выключу. Так, давайте. Угу, здесь открыто. Здесь что тут у нас? Сначала нужно поднять лифт. Окей, хорошо. Не хватает вентиля. Значит, мне еще и вентиль нужен. Сломанный рычаг. Еще и рычаг нужен, но это все мне нужно. Так, паутина. Дженсер. Нет. Ладно. Блин, а что делать? Так, здесь сейф есть. Пресс. — 2013 год. Франк. Подождите, а как мне выключить? А, вот. Перевести часы. Что ж, давайте переведем. Правильно ли я сделала? Чего? Что я сделала? Подождите. Ну что, пришло время покончить с этим. В смысле покончить? Чел, в смысле покончить? Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Я знаю. А что мне надо было делать? Твою же. Похоже, теперь мне не выбраться отсюда. Девочка, давай проспайся. Я надеюсь, что это хотя бы не смертельный газ, или он смертельный. Блин, а что мне сейчас делать? Моя нога. Может быть, так что-то изменится? А как ты меня сейчас нашел? Подождите, ребята, я ничего не поняла. Я думала, что от этого хоть что-то изменится. Ладно. Что ж, давайте на этом заканчивать серию. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Всем пока-пока.